Хей-хей-хей, хей-хей-хей, всем-всем солнечно привет, солнечного утра от Cat Whiskas 98. Сегодня я делаю интересное видео, раскрою вам свой очень быстрый и легкий и дешевый секрет, как почистить серебро. Вот я приготовила все свои красотульки здесь. Это у меня такие вот бокальчики из серебра. Если вы можете видеть, видите, со временем серебро, когда стоит, оно окисляется от кислорода. Вот, разные разновидности серебра, видите, да? Вот такие вот даже всякие пятнышки, пупырушки. Вот здесь вот, видите, какого цвета? Неприглядного, совсем неприглядного. Это все у меня стоит для красоты, я ничем этим не пользуюсь. Кофе не пью из этих бокалов. Просто как дизайн у меня дома стоит. И вот она все окисляется. И я с периодичностью, ну, наверное, конечно, желательно было лучше, почаще, но у меня чаще не получается. Где-то раз в 6 месяцев я это дело делаю. Вот, вот такие вот штучки здесь. Видите? Да, и вот я вам сейчас покажу, как их чистить. Ребята, не надо тратить деньги на всякие дорогие средства. Там есть какие-то порошки и какое-то жидкое средство, которое воняет так, что надо просто одевать противогаз или какой-то респиратор, когда вы это все делаете. И я всем этим делом страдала, пока совершенно случайно не узнала. По-моему, где-то я услышала или вычитала. Ребята, смотрите, весь наш секрет и наш помощник – это зубная паста. Вот, я сохранила уже зубные пасты, которые на исходе. Уже все, их никто не хочет использовать, но там еще паста есть. И что мы делаем? Берем обыкновенную пасту и смазываем. Вот я смазала половинку, да? Мы смазываем половинку, просто чтобы сравнить, что это было до и что будет после. И мы просто берем любую тряпочку или губочку, я не знаю, что вы хотите. И просто вот начинаем как бы тереть эту зубную пасту. И вы не представляете, за несколько минут наши изделия превращаются в чистые, красивые и сверкающие произведения искусств. Так что, хотите верьте, хотите нет, попробуйте, дайте мне знать, как вам этот рецепт подошел. А я вам сейчас покажу нашу зубную пасту в действии. Не переключайтесь, оставайтесь с нами. Так, ну и вот, да, я хочу, чтобы вы просто посмотрели, заметили у нас вид до того, как я это все начала чистить. И вот сейчас, через пару минуток, я это все промыла под водичкой. Теперь мы просушим с бумажным полотенечком. И смотрите, какая у нас получилась красота. А блестит как? А как блестит? Лучше любой полировки. Смотрите. Ну, есть разница, да? Смотрите. Дешево и сердито. Так что, девчонки, ребятки, дядечки, тетечки, вот вам такой рецепт. Смотрите, как блестит, да? Какой здесь цвет. И какая разница, да? Видите? Вот, смотрите. До и после. И вот я сейчас все то же самое проделаю с каждым бокальчиком, с подносиком. И вот мои конфетницы здесь. И потом я вам покажу всю эту красоту в начищенном виде. Так что надеюсь, что мой совет и рецепт кому-то пригодится. Пишите мне комментарии. Кто новенький на канале, подписывайтесь. Мы всем всегда рады. Ча-ча-ча. И вот наш финальный результат. Посмотрите, какая красота. Боже мой.
Глаз не нарадуется, сама себе рада, какая я хозяюшка, редко, но метко. Посмотрите, какая красота, посмотрите, как все блестит, смотрите, там как зеркало даже стало, видите? Вот здесь можно даже отражение себя увидеть, смотрите, какая красота. Смотрите, никакого налета, помните, да? Какие здесь были налеты, как будто там кто-то круглый год кофе из них пил. Никакого налета. Посмотрите, как переливается. Рисунок сразу виден, да? А вы знаете, я и забыла, что у меня есть именная кружечка. Смотрите, и здесь есть гравировка, написано Кристофер. Это мой старшенький сынок. И я совершенно забыла, что эта кружечка у нас именная. Вот, это очень старое серебро. Здесь какие-то инициалы. Вы знаете, я все собираюсь сделать ресерч, и никак у меня руки не доходят. Смотрите, видите, инициалы, что они значат? Без понятия. Но вот это вот конфетница или фрутница, не знаю, фрукты сюда класть. Очень-очень старая, красивая. А вот это вот, хочу вам сказать, вот в центре, видите? Так, давайте поближе подберемся. Так, а поднос здесь тоже у нас с рисунком, а я заставила бокальчиками, даже не видно. Вот, видите, какой рисунок. И моя люстра, видите, как в зеркале отражается. Так, а вот это вот вообще уникальное произведение искусств. Смотрите, опс, такой подносик маленький, да, такая вот чашечка. Но чашечка непростая. Вы знаете, откуда у нас этот наборчик? Сейчас вам покажу, если будет видно. Камера, фокусируйся. Так, вот так вот. Опа-опа. Это у нас компания Tiffany & Co. Это очень-очень популярная и знаменитая компания. Я думаю, что в каждой стране ее знают. Так что вот такие вот у меня есть произведения искусств, за которыми нужен, конечно, уход. К сожалению, как я уже сказала, настоящее серебро имеет свойство окисляться при соединении с кислородом. Ну, что делать? Красота требует жертв, да? Так что вот такие вот, мои милые, я вам посоветовала маленькие рецептики, да? Простая, обыкновенная зубная паста. Чем дешевле, тем лучше. И вот, пожалуйста, у нас такой финальный результат. Еще раз спасибо, что вы были со мной. Всем хорошего дня. А это ответ всем, кто меня постоянно спрашивает, кто храпит рядом со мною. И было много предположений, что это храпит мой муж под столом каждый раз, когда я делаю видео.